Опять ты. Добрый ночь. Да. Что это я? Я тут первый раз вас вижу. Да? Значит, я обознался. Да. Просто антураж Бывает. такой уже, знаешь, вот, как вроде какая-то там учебная часть. <с> да, можно и так назвать, наверное. В этом мы с чем-то схожи. Ну, парень на тебя похож был. Бывает. Вы откуда? Белгород. А ты? Ничего, что я на «ты»? Город? А? Нет. Не, может, давайте так проще. Давайте это. Не, ну, ну я буду на, на, на «вы». Ты или, или на, на ты, ну с уважением. Да, Мы с ]еюсь. этого. А, служивые. Да. Где-то где на учебе или что. Ну, Донецкая область, вы знаете, где? Да. Или ты знаешь, где? Нет. Да. Хочу. А северодонецк знаю. Ну, это рядом. Рубежная. С знаю. Солидар рядом. Солидар знаю, Рубежная. Ну, Рубежная не совсем рядом. Ну, Солидар рядом. 20 минут ехать ну, на машине, сказал. Да. Знаю. Это такая на выступе такая какашка блядь. Не, вот не, такая не вот. Знаю. А ты сам Луганский? Нет, мы здесь. Луганский, ну, там просто очень много пацанов. Я, нету, пацаны, пацанов, да, которые, я нет, пацаны, которые местные сейчас там служат очень много. Ну, я не могу поспорить. Я... Ну, он с, с Кременной, в основном. Кременной еще, пацаны, там, Дебальцева есть. Кременную знаю, кременную знаю. Да. рубежного есть. В Руб... Рубежном... Рубежном я был в 22-м. Ух, там трэш был. Да. Браткиш там, блядь. Так шестерка, блядь, в гараже сгорела. А сам ты откуда, родом? Город Тимпатория. А, ты крымский? Ну, родом, да. Я понял. Пособирали пацанов трофейных и погнали вперед, да? Чего? Ну, это такая канц, канцелярское выражение. Не обращай внимания. Не, ну типа трофейные какие? Типа русскоговорящих или как? Ну да, бывших украинских. Я это, я это. А что бывших украинских? Мы же есть украинцы. Нет, вы же бывшие граждане Украины. Ну, так, слава богу, еще пока граждане Украины. Так это за кого воюешь? За вооруженные силы Украины. А, -а, а, тогда я забираю все свои вопросы обратно. Хотел тебя развести. Да. <сёк> не, мы с батальона К2 в гарнизоне Си. Все, <сёк> пацаны. Уважение, уважение, все забираю. Все свои слова обратно. Ну, я, в букере сидим, я. нас уже, блядь, дай, с... Дай... С миллопак, Я думал, <сёк> что вы за Да, не. У нас бригада Донецкая, 54-я Бахмутская. Знаю много. Люди в основном местные, все дома. Знаю, знаю пацанов много Донецких, много знаю. Сегодня... И что они там говорят вообще? Мы зашли сейчас по психологии. Что они ну там ты сказали? же видишь, что... А ну, дайте нам пятиминутку. Мы не понимаем, что у них голова у кого у них? происходит. Ну, русских. Вот, что они думают? Гражданские, по крайней мере. А, ничего они не думают. Ну, э... Изменилось, сука, мне иногда, я подбираю русские слова иногда. Это уже многолетняя привычка юридическая. <как> изменилась психология, изменилось отношение вообще к всему происходящему. Резко причем изменилось, должен я тебе сказать. Ну а с чем это связано? Осутся а они. Ну, мы встретили вот пацана с Кубани. Он 26 лет, только что. Вот он. Э -э бизнес пошел за денежкой девушкой... Да, пошел и говорит, я говорит, с девушкой поссорился, сейчас иду воевать, готов. Завещание написал на маму. Повальное явление, повальное. У нас тоже... Вот крайне, короче, я вам расскажу пример. Взяли в плен. В сентябре, 15 сентября подписал контракт. В первых числах октября уже был в плену. А, это, 53 это умный, года Ставрополь... это умный. Это один из всех, штурмовой группы один. Так еще наши дураки еще в плен его не могли взять, ну, боялись. Наша тоже пехота уже сейчас не такая. Да, так, конечно, раз, не 22 -й. Но сейчас очень многих покосило из-за сбросов, из-за FPV. Мы потеряли лучших сержантов, и это большая проблема. Ну, ладно. И, в общем, он пришел сдаваться, сдался. Я говорю, что, рассказывай, как попал в армию? С женой, говорит, смотрели, говорит, зарплата 18 тысяч рублей. Ставропольский край, Коспас, в селе каком-то, в деревне, блядь. Говорит, жена, говорит, давай возьмем машину в кредит. Ну, 400 тысяч. Короче, пришли, меня меня документы, там, короче, страховые внесения, короче, миллион двести. Естественно, он этот не потянул кредит, машину продал, купил Ниву, кредит остался. Что делать, надо идти. Вот он миллион шестьсот получил, успел, а четыреста тысяч президентских не успел. А вот эти вот миллион, до миллион шестьсот успел пойти. Их посадили на баги, дали четыре магазина, три пачки патронов, две гранаты и вперед. Пацаны ваши СК-2 моему старому старому другу, еще со школьных времен я знаю пацана, посоветовали рэпку определенную, не буду говорить здесь в эфир. Подогнали, собрали моему денежку, купили. И ты знаешь, вот вам спасибо за совет. И реально, вот он говорит, за те три недели, которые она работает, она уже раз шесть спасла экипаж, спасла жизни. Ну я как я командир бронегруппы К2, у меня танки, БМП, м 113 я, я штатский, а я штатский, друже, это это мне пацаны опять-таки подарили. Не, я к тому говорю, у меня тоже РЭБы стоят, они разные, но главное, чтобы специфика и каналы совпадали с противником, это очень важно. Да, я же об этом и говорю, можно, чтобы именно что именно ваши пацаны посоветовали, именно ваши пацаны направили. Так это работа, это не посоветовали, это работает целая организация, берутся. Направили, а... где куп... направили, где купить, рассказали, как настроить, и за это я вашим пацанам Да, благодарен. и надо знать покупать, потому что те, которые противник используют на нашем секторе, чтобы не было так, что у тебя там 10 каналов, ты заплатил 300 тысяч, а у тебя нифига не сработало, потому что противники пользуются этим диапазоном. Надо конкретно знать, каким диапазоном использует противник здесь, ночью или днем, и все, и тогда можно еще что-то плясать. Но это, конечно, стоило многим пацанам жизни. Да. да это правда. Хочу тебя... А вы откуда? Город Харьков, Салтовка. А, такой уместный. Ну, вот а да, вообще их там пиздуют. <реку> пацаны зависли, зависли. Пацаны, пацаны, ау. Да, да, ну плохо. Да, да, на связи. Братики, если вам интересно, и бывает иногда в свободное время, заходить э, заходите, у меня есть на ютубе каналчик небольшой. Вас я, естественно, выкладывать туда не буду, но мне очень приятно было с вами поговорить. Ну, ради бога. Вроде ничего такого не наболтали. Ну, знаешь, многие пацаны, которые служат, они не хотят, чтобы лица светились на Ютубе. Я... Не, ну я публичный человек. Вы можете тоже ко мне зайти. У меня там тоже... У меня 82 подписчика в тысячи в Инстаграме. Вы можете посмотреть. Я... Мой позывной кочевник. Ага, я зайду. Я конверт. Да, Если посмотрите. ты публичный человек, то тогда разреши э, опубликовать нашу с тобой... Да, пожалуйста, по ради бога. Мы же вроде ничего такого не сделали. Придите, зайдите, посмотрите, чем я занимаюсь. Э, Будет вам интересно. Дружим. Мы вот А90С недавно украли, может, видели. Ты, нет, не видел. У а меня аналог. в Инстаграме нет. Нет, так мы это везде показываем. Да, хорошо, я зайду обязательно. Кстати, такое распиаренное дерьмо на самом деле оказалось. Короче, глубокая модернизация 72 Ничего такого сверхъестественного. Та же броня... Ты из бронегруппы? А скажи мне, 64-ка и 72-ка, э, ну, мне, как харьковчанину, честно, очень хочется думать, что 64-ка лучше. Ну, я, я по-своему, извините меня, вот пацаны говорят, типа, ну, э, те, кто ездили раньше на 64-ках, есть, есть плюсы в 72-ке. Мне кажется, Просто неприхотливость ее, угу. ее неприхотливость, э, он, она лучше едет. Ну, я еще как бы еще сравниваю, у меня русские танки в основном, типа, ну, там, Б-3 и Б-3М. Это мощность двигателя, ну, маневренность, это очень важно, на самом деле, типа, ну... Так уже э, уже тяжелее. Очень много... Нет, не тяжелее, в том плане, что, ну, двигатель 64 он такой, очень вредный, э, машина медлительная машина ну, скажем, я, честно, я ее, ее слышно, это противный звук такой. Ну да, Допустим, движок вот, там другой совсем. В Advin, в Advin, ну, честно, не, но там есть то, что у командира, там можно башню. В Т-90 вот повторен то, что в шестерке Это то, что у командира не надо вылазить, нахуй, стрелять с НЦВТ, а можно стрелять изнутри. Вот это в Т-90 только повторили. Не в Т-80, не в Т-72Б3, Б3М. Все, вылазишь и стреляешь. А только в Т-90 уже электро... на электрическом, типа, на электроспуске. А, а, на, а задний, машине, ход, задний ход, задний ход. По-моему, в 64 там достаточно высокая скорость заднего хода. Да не, ну перестань. Не? Нет. Ну, нет? Нет, ну он, он, Герман, сколько ты уже нет, там танков проебал. Это, это лучший наш механик нашей бригады. Вот. Кавалер Орденов, Ну да, 84-й, чуть быстрее. Нет, так на самом деле... Ну, 84-й типа, тоже нет. харьковский. Поэтому нормально. Ну, ну да, но это да. Ж уже их нету. Ну, ну, да. Их не, не в таком количестве. Ну, да, да. ну вот 72 не знаю. Ну, просто допотопно, да, типа, на самом деле, проще всего вот людей. Я брал людей с улицы. Нигде после учебки, где они просто в полигоне там дрова полили. И они приходили, в течение года я с них делал танкистов. И вот у меня служит. Вообще не имея отношения. Просто засунул танк, сказал, убили, за а Ты идешь за чей, если дойдешь, конечно. Ну, вот в таком плане. И люди обтесались, обтесались и стали профессионалами. Друже мои, я колись навчався, ну, первая моя высшая освита была в Харьковском политесе. И военная кафедра была 4 бутылки водки в месяц. Ну, тогда ж не надо было воевать. Не надо. А все, что я прочитал про танки, я прочитал уже потом, когда уже стал юристом. Когда уже стал юристом. Ну, это, нет, я тоже был юристом. Не пришлось, потому что война. Живым Помещается. и наушкодженным. Живым и наушкодженным. И пацанам твоим. Бережи. Какая у вас пенсия? А у меня нет пенсии. Единый сейчас мой э, заработок в Харькове, это мой YouTube канал. Что, до, до полного? Ну да, у нас там 600 литров, литра 200 влезет. Заправочка на Донбассе. Что мы заправляем? Правильно, танки. Заехали, ты да. Чеки надо, да. Не, так с нами не надо, там страшно, не бывает. А пистолет ваш, ваша ж работа, правильно пистолет стрелял? Ладно, вы не будете. А якого ви року? 72-го. Ви як Вова? Вам сколько? 50? 52. Ну, скоро. У мене он механік-водитель. водитель. Ще через місяць вже. 83. 53. 53. 53, 53, 53, да, і мені. Ось... Во 81-го. І мені ось уже через місяць 53. Вова обійми. И Не, Вова, кстати, и... Вова у нас... И из... кстати, я тоже с Харькова, тут села, и, Харьковской области. И Не, Вова красавчик. И он в 91 92-м году был танкистом, он сильно на русской б и я еле на Хаммере от него убежал, как молодой. Я вам серйозно говорю, я говорю Вова, як ти це делаешь? Він говорит, я всю жизнь на трактора, мені говорит, що говорит, что танк, що что трактор, одно і те же. Я, кажу, вже давно домой би поїхав. Мені хлопців жалко. Кажу. А це де юриспруденція навчався, друже. Одеська юридична академія. Одеська? В Кивалавська. Інститут... Кивалавська. Не, це в... в Києві є інститут інтелектуальної власності, yeah. щоб був такий свіжанки був, і на вчителя історії права во Франка. Mm -hmm. Ну, до того ще в юридичному коледжі навчався, в Бородичеві, БКП. Зрозуміло. Мені дуже приємно Ти Запиши канал и заходь, заходь, братику. Який ще раз? Бас, and and Бас энд ко. Бас энд ко. Бас энд Бас энд Ну, как рок-н-ролл, знаєш. Баса компанія. Добро. Баса компанія Україна. Англійською. Це плюс. Тихую ночі. Тихої ночі тобі, братику.